Точно чего не будет, не будет никакого перемирия, ни, пере... ни прекращения огня, ни перемирия, ничего из того, что сейчас обсуждается, не будет, так или иначе. Гарантия безопасности украинцы может предоставить только одна страна, это Российская Федерация, после того, как мы одержим на, Украине тотальную победу. Все. Другие варианты для нас не приемлемы, потому что все остальные варианты, если гарантия безопасности для оставшейся, независимой от нас, Украины, будет обеспечивать кто-то другой, это означает наше поражение и то, что мы провалили поставленные перед нами стратегические задачи. Как Як видите, какими бы не были новини за океану, чи які б заяви не лунали на міжнародній політичній арені, у цинічних путінських блазнів все стабільно. І знову на російських телепомийках несеться. Може би нам воювати ще так би бы, там, ну, може би, два-три роки може би воювати. Задача дуже велика, розумієте? А як ми можемо, як как бы, не освободити юг України? Ми повинні це освободити. Вот. А як ми не можемо освободити Чернігівську чи Сумську область, наприклад? чтобы нас, нас постоянно терроризировали, вот у нас вот наша То есть вот как бы просто очень большие задачи. Здесь быстрой победы быть не может. Вот я вот, в этом уверен. Но в том, что мы побеждаем, и что мы все больше побеждаем, вот, я вот, в этом уверен. Тож, вітаю, я Інна Набок. І сьогодні я покажу, як після зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом у Флориді російські болота буквально закипіли. Давайте говорить откровенно. Мелкого халуя хозяин вызвал на ковер. Причем дело даже не только в выражении лица. Есть определенный дипломатический протокол для встречи глав иностранных государств. Соединенные Штаты достаточно давно этим пользуются для того, чтобы показать статус государственного деятеля. Например, долгие годы главы государств трех прибалтийских лимитров принимали вместе, только втроем. Почтовщики не слишком мелки были. Но здесь ситуация еще хуже. Зеленского на этот раз вообще никто не встречал, даже пилот самолет. Это настолько унизительно, что дальнейшее, в общем-то, сомнений не вызывает. Трамп прекрасный шоумен, и он умеет каждым жестом, каждой фразой показать место того или иного Государство надія в єрархії в тому каніжебу на Москві раптом заговорили про перемовини. Пропаганда почала метушитися, а кремлівські рупори терміново взялися пояснювати росіянам, що ж це все означає. Але знаєте, виглядає це як завжди нікчемно е, по поводу. Вот этого высказывания Трампа насчет того, что надо заключать сделку сейчас, вот пока, значит, еще какую-то часть территории Украина не потеряла. Ну да, в общем-то об этом и Путин говорит, что типа если вам что-то нужно на самом деле, тогда это надо делать быстрее, вот, потому что в противном случае, как бы да, с каждым там месяцем условия будут ухудшаться, ухудшаться по одной простой причине, по причине продвижения российской армии, так сказать, на разных участках. Вот собственний все что, тан, все что, так сказать, требуется значит, знать об этом. да ну і трамп фактично подтвердил эту позицію. А російська пропаганда знову видає бажане за дійсне і дуже до речі нервово. Один із головних кремлівських руперів, Міхеєв, заявляє, значить, що Україні з кожним днем буде і гірше і важче. Бо Трамп вже ж спочатку подзвонив. По поводу гарантий. Но ну, если, значит, формулировка такая, что все возьмет на себя Европа, а США там где-то будут маячить, то это как минимум означает, что на себя не будет брать ответственность НАТО. То есть, когда, вот, например, там многие вот все эти, так сказать, годы мы обсуждали все эти вещи, да, Украина-то как хотела. Она хотела, чтобы или ее приняли в НАТО, или чтобы НАТО, значит, дало Украине такие гарантии безопасности, как будто бы Украина в НАТО. То есть, как бы она не в НАТО, но гарантии должны быть такие, как будто бы она в НАТО, да. Если американцы говорят, это все будет Европа делать, значит, это уже не про НАТО, это раз. И Европа в случае чего, как бы, берет на себя все риски, Да, то це ровно та ситуація, про яку вот ми много говорим. Там да, що там большая війна, ні вот, большая війна. От больша війна Європи без США означає пораження Європи. От на мой взгляд, це очевидно. Насправді на Москві дуже хочуть переконати світ, що все вже давно вирішено, і вирішено без України. Хочуть переконати нас у тому, що Захід втомився, а Сполучені Штати Америки просто відходять у бік. Але насправді це стара кремлівська песня – сіяти страх, розколювати союзників і нав'язувати власну реальність. Напомню, что конфликт начался именно из-за того, что Украина хотела стать боевым плацдармом НАТО, то есть коллективного Запада. И это, по сути дела, то, что требует Зеленский, это равнозначно вступление Украины в НАТО. Для нас это неприемлемо ни в коем случае, только мы будем определять гарантии безопасности для Украины. Для этого надо победить. Все остальные разговоры для нас неприемлемы. Это все попытки протащить тот же самое, интеграцию в НАТО, то же самое, милитаризация Украины со стороны при поддержке Запада, либо США, либо Евросоюза, либо НАТО, либо напрямую, либо косвенно. Это не имеет никакого значения. Мы должны освободить территорию от нацистского режима и совершить полную, окончательную демон демилитаризацию Этой территории. А вот идея о 800 тысяч солдат, о новых миллиардах, которые будут потрачены на армию. Это просто прямо противоположно нашим, нашим интересам, несопоставимым с ними. Мы будем воевать, стараясь избежать ядерного столкновения. Конечно, лучше бы, чтобы эти переговоры сорвал Зеленский. Но в конечном нам в конечном итоге должно быть все равно. Вот что я хочу сказать. Нам должно быть все равно, кто сорвет переговоры, не устраивающие нас. То, что нас не устраивает, нас не устраивает. Если мы суверенная держава, мы замахнулись именно на это, восстановить свой суверенитет, утвердить его в новых условиях. Понятно, задача непростая, за такие вещи это переустройство всего миропорядка, за такие вещи платится огромная сумма в истории. Но если уж мы начали платить, надо до конца довести начатое. Вот точно чего не будет, не будет никакого перемирия, ни, пере, ни прекращения огня, ни перемирия, ничего из того, что сейчас обсуждается, не будет так или иначе. Але й ці заяви, повірте, зовсім не про силу, не про силу Росії. Вони про її паніку. Бо коли переговорний процес тільки починається, а пропаганда вже кричить про погіршення умов для України, значить у Кремлі дуже бояться, що правди і реальні домовленості будуть зовсім не на їхню користь. І саме тому на болотах знову волають. Ми можемо зараз локально, локально можемо абісточувати якісь там регіони. Ну, видите, у нас пример по Одесской области, например, есть, когда там, грубо говоря, неделю вообще не было света, да. То есть локально мы это можем. Но наверное, перейти к тому, чтобы полный блокаут, полностью блокауты, полностью выключить энергию, мы не можем, во-первых, потому что АЭС, мы не можем, чтобы там был э, взрыв, понимаете, мы даже, они какую-то энергию даже сбрасываем. Ну, вот. Второе, второе, как бы идет подача электроэнергии с Запада, она тоже подается. Вот. И, здесь, и здесь мы, как бы, мы, конечно, тоже можем уменьшать вот эти потоки, но, как бы, но это тоже есть определенный предел возможности. Вот. Я поэтому э, говорить о том, что мы можем полностью обеспечить Украину, это будет неверно совершенно. Но то, что вот сейчас происходит, да, вы знаете, отдельные кластеры, как бы, да, вот Украины, они э, как бы между собой э, теряют возможность перетока электроэнергии между ними. И первым первым здесь страдает как раз левобережье Днепра. Вот, потому что здесь э, таких больших мощностей нету по выработке. Вот, и, и мы здесь все уверенно, все уверенно, их постепенно возможности по, по, по обеспечению электроэнергии мы выбиваем. Но ведь это не только электроэнергия. Это касается же и отопления, Касається подачі вади, то спініть во вот взаимосвязано. То есть виключається вот это все. Поїхали далі. Бой пропагандисти Путіна не зупиняються, і поки Росія вбиває, руйнує і б'є по нашій енергетиці. Бункерного заявляють вночі з 28 на 29 декабря 2025 года, київський режим предприйняв. террористическую атаку с использованием 91 ударного беспилотного летательного аппарата дальнего действия на государственную резиденцию президента Российской Федерации в Новгородской области. Все беспилотные летательные аппараты уничтожены средствами противовоздушной обороны вооруженных сил Российской Федерации. Подобные безрассудные действия не останутся без ответа объекты для ответных ударов и время их нанесения вооруженными силами России определены. При этом мы не намерены выходить из переговорного процесса с Соединенными Штатами. Вместе с тем, учитывая окончательное перерождение преступного киевского режима, перешедшего к политике государственного терроризма, переговорная позиция России будет пересмотрено. от вам і ще одне обличчя Російської Федерації, тобто помилки на географічній і політичній карті світу. Ну а ще рубка, в яку Путін пачками відправляє росіян, які до речі, під кінець року втомилися мовчати. верховного главнокомандующего обманывают, обманывают, да. Представляешь, человек, который по должности является верховным главнокомандующим, доносит неправду. И человек не в курсе происходящего на фронте от слова совсем. Начиная с начала СВО. Сначала он этого сторонился, вообще просто генеральный штаб занимается, генеральный штаб занимается, а сейчас он стал вникать говорить эти вещи, которые, соответственно, не соответствуют действительности, в том числе по Купянску. Берем ситуацию с Купянском. Это то, что докладывается. Что конкретно было озвучено Владимир Владимирович? что у нас все хорошо, Укров там окружают и так далее. Ну, 15 батальонов. У меня детальная информация о нас довольно-таки устаревшая, то есть это где-то полторы-две недели назад. Естественно, я ее озвучивать не буду, но я прекрасно понимаю, что с тех пор обстановка и тогда была тяжелая, и, мягко говоря, она существенно расходилась с проворными докладами. Но сейчас она изменилась и изменилась резко не в нашу пользу. То есть на уровне первого лица Мягко говоря враньо в докладах руководства. Ано продовжається, розвиваються, но і міст місто на соответствующем на сатистучому уровні. І знаєте, можна було б насправді пройти повз усі ці волання та заяви терористів і вбивць. бо ні на що інше окупанта не заслуговують. Але я показую це, бо схоже, вони нарешті починають усвідомлювати усі ті реальні масштаби злочину Путіна, і це до речі підтверджують і самі окупанти. сейчас? Это были бобы. Бобы вот с горем пополам выживаем. Потеряли связь с командованием. Уже второй месяц находимся без связи, без нифига. Давали координаты своим союзникам, просили, чтобы дотянулись до командования нашего, но им все равно наплевать. Вот мы, мы решили как-то выживать. Помогаем людям заходить, кому-то еще что-то помогаем. Ну, как бы вот так вот, выживаем как можем, у нас ничего нету, ни связи, ни энергии, вообще ничего. То есть вы не пятисотые? Мы не пятисотые. Как мы можем быть пятисотыми, если мы находились на самом передке? Если бы все-таки пятисотые были бы, мы бы уже войну давно бы выиграли, мне кажется. Так что нет. нет. Вот, вот, вот что, едим. Болеем. А як вам напишіть у коментарях? Ну а я ж додам попри волання окупантів, попри їхні втрати та проблеми, ситуація на фронті складна. І поки ми тут говоримо, поки ми маємо можливість все це аналізувати, наше військо продовжує боротися. Тому, українці, давайте підтримувати Збройні Сили України. Бо як бачите, саме вони запорука надійного і справедливого миру. І, звісно, нагадую про головне, що б там не відбувалося: бережіть себе і бережіть Україну. А з вами була я, Інна Набок. Побачимось у наступному випуску.